Радий вітати вас в міському будинку культури. В місті Хмельницькому на цей час склалася складна ситуація стосовно встановлення та розміщення базових станцій стільникового зв'язку. зв'язку з тим, що в засобах масової інформації розміщено багато негативної інформації щодо негативного впливу електромагнітних випромінювань на навколишнє середовище та здоров'я людей. Саме сьогодні з ініціативи громадкості та на зустріч з мешканцями міста запрошені фахівці з Інституту гігієни. Та медичної екології імені Марзєєва під головуванням завідуючого лабораторії гігієни електромагнітних випромінювань, доктора медицини Думанського Юрія Даниловича. Прошу оплисками вітати. Саме сьогодні ми зможемо розібратися все-таки, чи впливають електромагнітне випромінювання на здоров'я людей і як саме вони впливають. Напевне, що слово надаю. Думанскому Юрию Даниловичу. Уважаемые коллеги, мы, как уже вам известно, в составе института, представляем, вернее, институт гены и медицинской экологии. В составе значит, четырех человек. Это я, затем Биткин Сергей Владимирович. Галак Станислав Станиславович и Сергей Викторович Медведев провели исследования, замеры в тех точках, которые были нам показаны, которые являются проблемными. Для вас и нам это тоже интересно. Провели вот эти измерения. И прежде чем Говорить о результатах этих исследований, я хочу обратить ваше внимание, что существуют вот такие вот державные санитарные нормы и правила защиты населения от электромагнитных выпрямлений. В этих санитарных правилах э, е норматив 2,5 микроватта или же 3 э, вольта на метр, для диапазона частот, на которой работает базовая станция. Базовые станции, они предназначены для того, чтобы получить надежную связь для населения. Поэтому размещаться они, как правило, и не только как правило, должны размещаться как можно ближе к населению, то есть в населенных местах. Размещаются базовые станции на расстоянии 250-300 метров. Было время, когда они размещались далеко, и тогда эти станции размещались э, на расстоянии полутора километров, а то и больше, одна от одной. Но и тогда можно было их ставить за городом. Но связь была ненадежной, и, э, в общем-то... Э, не отвечала тем требованиям, которые предъявляются к этой связи. Хочу обратить внимание на то, что э, вот эти исследования, которые мы проводили, мы проводили наиболее э, современным прибором, который есть на, э, сейчас э, и который нужно использовать для э, вот таких целей. Это прибор РД Шварц, изготовлен он и выпускается в Германии. Но самое главное то, что он дает возможность определить сразу уровень электромагнитного поля не только от базовой станции, а от всех остальных источников, которые есть в городе и которые могут оказывать воздействие на население.